В поле вьюга заверуха, в 3 верстах гудит война. На печи в избе старуха, дед хозяин у окна. Рвутся мины, звук знакомый отзывается в спине. Это значит Теркин дома. Теркин снова на войне. А старик, как будто ухом, по привычке не ведет. Перелет, лежи, старуха. Или скажет, недолет. На печи, забившись в угол, та следит из-под тишка с уважительным испугом за повадкой старика. С кем жила, не уважала, с кем бронилась на печи, от кого вдали держала по хозяйству все ключи. А старик, одевший шубу и в очках подсев к столу, как от клюквы кривит губы, точит старую пилу. Вот не режет, точишь, точишь, не берет, ну что ты хочешь? Теркин встал. А может, дед, у нее развода нет? Сам пилу берет. А ну-ка, и в руках его пила. Точно поднятая щука острой спинкой повела. Повела, повисла кротко, Теркин щурится. Ну вот, поищи-ка, дед, разводку, мы сделаем развод. Поглядеть и то отрадно, завалящая пила. Так-то ладно, так-то складно у него в руках прошла. Обернулась и готова. На-ка, дед, бери, смотри. Будет резать лучше новый. Зря инструмент не кори. И хозяин виновата, у бойца берет пилу. Вот что значит мы солдаты, ставит бережно в углу. А старуха: стар годами, слаб глазами мой солдат, поглядел бы, что с часами, с той войны еще стоят. Взял часы, глядит, машина, точно мельница в пыли. Паутинами пружины пауки обволокли. Их повесил в хате новый дед-солдат давным-давно. На стене простой сосновой так и светится пятно. Осмотрев часы детально, все ж часы, а не пила, мастер тихо и печально посвистел. Плохие дела. Но куда-то шильцем сунул, что-то высмотрел в пыли, внутрь куда-то дунул, плюнул. Что ты думаешь? Пошли! Крутит стрелку, ставит 5-й, час-другой вперед-назад. Вот что значит мы солдаты. Прослезился дед-солдат. Дед растроган, а старуха, отслонив ладонью ухо, с печки слушает. Идут? Ну и парень, ну и шут. Удивляется. А парень? Услужить еще не прочь. Может, сало надо жарить? Так, опять могу помочь. Тут старуха застонала. Сало, сало. Где там сало? Теркин: бабка, сало здесь. Не был немец, значит есть. И добавил, выжидая, глядя под ноги в себе: хочешь, бабка, угадаю, где лежит оно в избе? Бабка охнула тревожно, завозилась на печи. Бог с тобою, разве можно? Помолчи уж, помолчи. Ключ старуха долго. А хозяин воровато гостя под локоть тишком. Вот что значит мы солдаты. А ведь сало под замком. Ключ старуха долго шарит, лезет с печки, сало жарит и, страдая до конца, разбивает 2 яйца. Эх, яичница, закуски нет надежней и прочней. Полагается по-русски выпить чарку перед ней. Ну, хозяин, понемножку, по одной, как на войне. Это доктор на дорожку для здоровья выдал мне. Поперхнулся дед-солдат, подтянулся. Виноват. Крошку хлебушка понюхал, пожевал и сразу сыт. А боец, тряхнув над ухом, той флягой говорит: все равно такой каплей не согреть бойца в бою. Так до дна, ведь мы солдаты, будьте живы, пейте. Пью. И сидят они по-братски за столом, плечо в плечо. Разговор ведут солдатский, дружно спорят горячо. Дед кипит: позволь, товарищ, что ты валенки мне хвалишь? Разреши-ка доложить. Хорошо. А где сушить? Не просушишь их в землянке? Нет, дай-ка мне сапог, да суконные портянки. Дай ты мне, тогда я бог.
Где-то снова на задворках мерзлый грунт боднул снаряд. Как ни в чем Василий Теркин, как ни в чем старик-солдат. Эти штуки в жизни нашей дед расхвастался. Пустяк. Нам осколки даже и в каше попадались. Точно так. Попадет, откинешь ложкой, а в тебя так и мертвец. Но не знали вы бомбежки, я скажу тебе, отец. Это верно. Тут наука. Тут напротив не попрешь. А скажи, простая штука есть у вас? Какая? Вошь. И макая в сало коркой, продолжая ровно есть, улыбнулся вроде Теркин и сказал: частично есть. Значит, есть. Тогда ты воин. Рассуждать со мной достоин. Ты солдат, хотя и млад. А солдат солдату брат. И скажи мне откровенно, да не в шутку, а всерьез, с точки зрения военной. Отвечай на мой вопрос. Отвечай. Побьем мы немца или, может, не побьем? Погоди, отец. Наемся, закушу, скажу потом. Ел он долго, но не жадно. Отдавал закуски честь. Так-то ладно, так-то складно. Поглядишь, захочешь есть. Всю зачистил сковородку. Стал, как будто вдруг подрос. И платочек к подбородку ровно сложенный поднес. Молча в путь запоясался. Осмотрелся, все ли тут. Честь по чести распрощался. На часы взглянул. Идут. Все припомнил, все проверил, подогнал. И под конец он вздохнул у самой двери и сказал: побьем, отец. В поле вьюга заверуха, в 3 верстах гудит война. На печи в избе старуха, дед хозяин у окна. В глубине родной России, против ветра, грудь вперед, по снегам идет Василий Теркин. Немца бить идет.